Как здесь много девчонок и мальчишек! Я про свою арку, чтобы попасть на постановление, и не пошел в школу. Зачем меня учите, я у них в театр пойду. А вы что здесь делаете? А что мы здесь делаем, ребята? А сейчас-то что мы? Прощаемся? У нас красненькая прощались с творём. Как, что вы умеете? Да, мы умеем. Прочитайте, что написано в моем классе, нам введите. Ну, говори, что магика. Дорогой Бородина, приглашаем тебя на праздник прощания с буквами Твои друзья. Вы такие умные, а меня Малина все учила-учила. Ну я не научился читать. Но я я научусь читать. Очень хорошо. Ребята, а оставим Бородина у нас на празднике. Да, если а. он обещал научиться. они у нас очень хорошо разгадывают. Поможем? Да. -а -а. Давай, братья. Тетя, девчонки. Много здесь мальчиков и девочек. Интересно, кто занимается их воспитанием. Это же такое трудное дело. То у меня был один такой непослушный мальчишка. Он кофе пил прямо из кофейника, а варенье пил прямо из вазочки. яблоко, хоть он дерись. А да, а да, а вот вы где. А ну-ка быстро заниматься. Марвина, ну давай встретимся на празднике. Ну давай попробуем, останется на этом празднике. Посмотрим, что знают эти детишки. Детишки, вы нам поможете? Вы, ну, дадите нам остаться на этом таком замечательном празднике? За да. Чудо. Раз, два, три, Буквально, уходи. Учили <связывая> все по мне. Ребята, поздравляю вас с первым школьной победой. Успех вам всегда. Каждый в условном месте стоит и называется он.